Садити дерева. Садити дерева це значить передавати привіт майбутнім поколінням. Тобто передавати якусь частинку добра, я так сказав. Це приємно всім. От подивіться, ніхто навіть ті, що ледачі стоять і нічого не роблять, все одно вони посміхаються. Вони знають, що вони приймають участь в процесі з такому е, е, трансперсональному, я б сказав, передачі енергії позитивної. Это всем пожалуйста. я потом буду делать Собираются люди, которые любят живую. Они обмениваются информацией, но есть животные, которые не могут жить в нем. Мы нашли диких птичек, которые в общем-то и продают здесь. Но они выросли на воле. Собственно говоря, в отличие от попугайчиков, от павлинов, от всех домашних птиц, они не могут жить в клетке. Мы решили в день города подарить им свободу вообще этот подарок, скажем, природе. Мы их возвращаем в их среду. Я думаю, что если каждый из нас будет делать вот такие вот подарки природе, то, возможно, мы научимся уважать жизненное пространство других людей. Просто отпускаем.